зале Абхазской государственной филармонии прошел ежегодный фестиваль классической музыки «Кончерто Гроссо». Фестивалю уже 9 лет. На будущий год мы будем праздновать юбилей. И мы очень рады тому, что за все эти 9 лет мы смогли подготовить имена талантливых, профессиональных юных музыкантов, которые, мы надеемся, в будущем покажут себя, свое мастерство на более престижных сценах, продолжат свою учебу в вузах России, а может быть даже за рубежом, потому что у некоторых из наших участников большие планы. Сегодня в нашей программе принимает участие наш постоянный партнер, Государственный камерный оркестр Республики Абхазия под руководством заслуженного артиста Республики Абхазия Давида Терзян. Без этого партнерства наш проект, наше мероприятие, конечно, не удался бы. И мы очень благодарны за понимание, за участие, за помощь в нашем мероприятии. Также в сегодняшнем концерте принимают участие артисты Сочинского муниципального оркестра. Они постоянно нам помогают во всех наших проектах, не только в этом фестивале. Мы давно уже сотрудничаем. Что касается наших юных музыкантов, я бы хотела им пожелать успехов творческих, покорения новых вершин и постоянно желание самосовершенствоваться, потому что в музыке простое быть не должно. Музыкант должен заниматься ежедневно, ежечасно, и если он действительно хочет быть настоящим профессиональным музыкантом. Хочется сказать большое спасибо детским музыкальным школам всей Республики Абхазия. Мы видим, что зал был полон, что приехали учащиеся из детских музыкальных школ ГАЛ, Очимчира, Пицунда, Гагра. То есть масштаб нашего мероприятия не только в рамках Сухума, но и в рамках всей республики. Очень хочется, чтобы детки музыкальных школ в будущем, районных музыкальных школ в будущем тоже смогли принять участие в нашем фестивале. Фестиваль непростой, фестиваль сложный, но мы всегда открыты для талантливых и трудолюбивых детей. Данный проект, во-первых, очень важен для подрастающего поколения, которое планирует связать свою жизнь с музыкой. И для них это вот своего рода практика большая. Они должны получать удовольствие. И в целом всем спасибо, конечно, кто организовал, кто поддержал Министерство культуры, Минобрснабжание, Давид Терзян. Всем этим людям, конечно, большое спасибо. То, что они устраивают такие проекты. Я сам большое удовольствие получаю, то, что участвую в таком проекте. Я исполняю концерт Моцарта, 21-ю часть. Я занимаюсь именно с 8 лет. Я начал в Пицунской музыкальной школе. И потом, после 7 класса, естественно, я поступил в музыкальное училище по классу фортепиано в Минобрснабжание. И сегодня продолжаю 4-й курс. Планы есть на будущее поступать в консерваторию по хоровому дирижированию, отделение хорового дирижирования. В дальнейшем, если все будет хорошо. Мне очень приятно сегодня находиться здесь, в этом замечательном здании вашей Сухумской филармонии. Я приехала из города Сочи вместе с симфоническим оркестром филармоническим. Очень приятно слышать детей, которые играют такую серьезную музыку, и могу даже, можно сказать так, не побоюсь этого сказать, что на таком высоком уровне. Можно было отметить
кого-то из отдельно, но настолько высокий уровень подготовки детей, учащихся, что все детки молодцы, нам всем очень понравилось. Впечатлений масса, конечно, ну просто даже, я не знаю, так трудно говорить, потому что такие молодцы наши дети. Сегодня они вообще на Шостаковича, как говорится, замахнулись, говоря современным языком. Шостаковича очень сложно играть, и что они играют Шостаковича, Мендельсона и вообще всех замечательных композиторов, великих. Это такое счастье для нас. Спасибо всем педагогам, кто учил их, занимался с ними, за их титанический труд. Спасибо нашему оркестру, сочинскому оркестру, всем. И большое спасибо я хочу сказать, конечно, идея, которую все она сделала для этого, Нинель Бжаня, наша заслуженная артистка, директор нашего музыкального училища, это ее детище. Все, конечно, ее коллеги рядом с ней стали, но это ее детище. И конкурс Чичба, и вот это концерто Гросса, и музыкальные абонементы, все, которые проходят, это все ее детище. Я хочу ее, во-первых, поздравить и поблагодарить за ее большой труд.